Здравствуйте! Сегодня мы вам покажем, как сделать домик из веточек на природе. Нам понадобится хвоя, палочки по 15 или по 10 сантиметров. Если вы захотите чем-нибудь украсить ваш домик, то вы можете собрать разные цветочки и шишечки. Ну что ж, начнем. Домик получается без окон, без дверей. Домик получается без окон, без дверей. Вы можете взять с собой на природу разные куколки и играть с вашим новым домиком. Вот, он уже покачался? Да. Теперь я качаюсь. Варя. Потом я. А потом я. Потом я. Потом я. Потом я. Потом я. И потом я. Ты в самом конце. Вы можете из этих веточек сделать целую деревню, играть на здоровье. Что? Потом я. Потом я. Потом я. Никитка, а ты будешь качаться? Сейчас? А? Сейчас? Сверху надо крышу. Мы сверху застилаем крышу. Никитка, посмотри. Куда поехала? А после Никиты я. Ага. Ну все, можно застилать крышу. Ну все, можно застилать уже крышу. Поменьше. Лови мой тапочек. С другой стороны. Вот ты дура. Зачем кидаешь-то в меня? Не надо в меня, ты рядом со мной. Ты как качался? А теперь мы ставим цветочки для красоты. Из камешков можно выложить забор и добавить, допустим, шишечек, как человечек. Домик вот такой вот. Все, до свидания. Пока!